Хәерле кич. Менә безнең оешма Мәскәүдә үткән концертларга катнашы бар гел. Менә безнең бит интернет бик зур подписчиклар, бик зур без шундый безне бик күп кеше карый, шуңар концерт булганда без катнашабыз. У нас в Москве ни одно мероприятие, музыкальный концерт не обходится без наших сайтов. Так как у нас огромный интернет-ресурс, вот только сейчас, 5 минут назад, я выписал вот наши результаты. Мы крутили татар-жиры 15-20 раз. Мы сделали ролики на YouTube-канале. Вот у нас сегодня на YouTube-канале, на наших 4 каналах, 55 тысяч подписчиков. У нас 3000 роликов. Вот. Потом нас в день смотрят 80 тысяч. Мы сделали ролики. Мы приняли самое активное участие в организации Татар-Жиры. И мы сделали 2 поста в Инстаграм. И пошли комментарии. И вот, оттолкнувшись от этих комментариев, мне бы хотелось несколько пожеланий на будущее в организации подобных концертов. Ну, давайте мы вспомним Александра Сергеевича Пушкина. «Коли я была б царицей, я б на весь крещенный мир приготовила бы пир». 2 наткать полотна, а 3 родить богатыря. Если бы мы проводили этот концерт и оттолкнулись бы от тех комментариев, которые написаны, первое, что бы мы сделали? Во-первых, первый раз в истории за 20 лет он был на другой площадке, не на Кремлевской. Но это даже как-то было интереснее, потому что это была новая площадка, это остров мечты, это такое место, где, например, многие ни разу не были, оно достаточно еще не популярно, не раскручено. Вот. Что касается места. И вот в комментариях написали, может быть, это сдача позиций, может быть, как-то. Но в Кремле всегда заполняемость зала была даже с нашей помощью, ну, 80%, наверное, да. Здесь зал был практически полон, зал был на 3000, так что здесь под вопросом. Что бы мы сделали? Мы бы, конечно, на входе, еще на улице, поставили бы несколько баянистов, несколько певцов, чтобы они уже заряжали людей, поднималось это настроение, чтобы уже пляски, наши уникальные татарские пляски, уже были на входе. Когда люди зашли, многие не знали, где раздеваться, где гардероб. Вот это тоже был такой момент. Надо было все это указать в пригласительных билетах. Или должна была быть какая-то встречающая сторона. Многие ходили кругами, не знали. Вот. И, значит, вот на входе перед залом зрительным также напрашивался, вот, или же это была выставка татарских художников, или же это тоже, опять-таки, пляски под баян и такое вот вместе такая коллективная встреча. Понимаете, татар-жиры такого уровня концерты, они для московских нашей публики, они очень желанны, очень дорогие. Мы ждем этот концерт каждый год. Ну, мнения всегда разные. Я благодарен людям, которые берутся за это. Я благодарен людям, которые организовывают это. Такие концерты, они помогают нам, кто занимается идеологией сохранения татарского языка и культуры. Потому что дети, молодежь видят, что татарский язык – это не кухонный язык, это общая масса, такая татар, да. Поэтому я очень благодарен организаторам. Ошаган, тураган, ошаган, бельмей, тураган, бля, называется в таких случаях, да, вот. Поэтому просто это дружеские пожелания, которые собраны из комментариев. Вот, то, что было нынче, мало звезд. Было мало, значит, звезд, было мало известных артистов, да. Но опять-таки, как артист известен, может быть, он сегодня известен, завтра не будет известен. Но поскольку у нас есть землячество православных татар, очень много написали комментариев, почему нет Кряшинов. Конечно, в Москве много Кряшинов, они хотят видеть своих исполнителей. Мы лично поддерживаем все направления музыки. Пусть это будет рэп, поп, какая угодно, джаз. Вот лишь бы это было на татарском языке.
Поэтому вот разноплановость и разносторонние выступления. И в том числе, конечно, мы татары, и нам свойственна любовь к симфонической музыке. Вот это вот тоже. И нынче вот первый год, где на сцене не было коллективных танцев, которые просто завораживают татарскую публику. Вот этого тоже было мало, это все написали в комментариях. На будущее такие концерты нам просто нужны, они ожидаемы, и проводить их надо несколько раз в год. А мы со своей стороны готовы их бесплатно всегда ставить на своих интернет-ресурсах и оказывать помощь в их организации. Пожелание нашей московской татарской публике, чтобы несколько исполнителей были включены в концерт по опросу татарской московской публики. Вот это такое пожелание, чтобы наши любимчики из Москвы также приняли участие. К великому сожалению, от нашего конгресса уже 3-4 года наших от штаба певцов нет на этих концертах. Мы это, я думаю, на будущий год поправим, и наши исполнители из штаба будут обязательно представлены на концерте. В целом нормально все это прошло, и, конечно же, вот дети – это дошкольный возраст, это школьный возраст. Вот ради кого, ради чего мы все это делаем. Вот больше, чтобы приходили с семьями, были комната для детей, матери ребенка, ну там для игровая комната, точнее, была, чтобы были вот такие комнаты, и чтобы больше была задействована вот эта вот, значит, публика школьная, и чтобы какие-то пляски, танцы на сцене были созвучны вот этим вот детям. Вот это тоже пожелание в комментариях. Сейчас, будем говорить откровенно, достаточно сложное время для России, для всех. И поэтому вот очень много комментариев, у которых пожелание, что патриотические песни, как у Тимаева, немножечко вспомнить о СВО, о наших героев. Как раз этот зал впереди, значит, располагались там как вип-портер, который, кстати, был на 50% пуст, да. Видимо, раздали билеты депутатам, наверное, вип-персонам, но, к сожалению, они не пришли. Но очень было бы гармонично, если бы в этом вип-портере сидели бы герои СВО, участники СВО, которые пришли в отпуск, если бы сидели депутаты наши Госдумы, Совет Федерации, руководители организации татары или выходцы из Татарстана, но их, к сожалению, не было, а, возможно, они были, и депутаты, и герои, и Совет Федерации, просто они были в шапках-невидимках.